Итак, здравствуйте, с вами Лид Таро, и давайте сделаем такой расклад. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Убираем негативные мысли, настраиваемся на расклад. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. В ближайшем вашем неопределенном будущем. Что стучит? Сила. Вы будете добиваться поставленных целей. Вас ждет успех. Что стучит? Рядом с вами будут находиться доверительные люди, которым можно доверять. Также, что стучит, духовный рост. Вы чему-то будете учиться. Это учение вам придаст силы, равновесие и энергии. Это вам по судьбе. Здесь, я хочу сказать, раскрывается ваша интуиция. У многих здесь это будет новолуние, да? Здесь вас затянет в мистическую сферу. Вселенная будет вам подсказывать. Вы больше и больше будете углубляться в сферу эзотерики, сферу духовного роста, что-то будете для себя полезное искать, читать, тем, что в ближайшем будущем вам будет во благо. Может быть, кто-то из вас хочет чему-то обучиться и будет заинтересован в этом. Может, это связано с работой, может, это связано с бизнесом, или это связано со здоровьем, да? Может, что-то будете прописывать, прочитывать, искать информацию, но этого будет во благо. Давайте, что еще? Это будет вам даваться шанс. В ближайшем будущем вы встанете перед выбором. Да? Здесь к вам идут предложения, шансы, работа, благословение высших сил. Что будет в неопределенном будущем еще? Здесь, знаете, вы будете получать подарки от Вселенной, от родных, близких, от ваших коллег, от ваших людей, которые будут заинтересованы в том, что вы будете реализовать. Что будет в неопределенном будущем? Что будет в неопределенном будущем? Ну, я хочу сказать здесь в ближайшем будущем, что будет, если у вас есть дети, то ваши дети немножко здесь будут вести себя неадекватно. Они не будут соглашаться с вашей точкой зрения. И то, что вы делаете уклон на свою реализацию, на свои планы действия, здесь эта позиция будет им не по нраву. Но вам придется отстаивать свои слова действия, если у вас есть дети. Если у вас детей нет, то в ближайшем будущем здесь в вашем окружении будет находиться человек. Человек младше вас. У кого-то дети, я сказала, у кого-то молодой человек. Да, здесь я хочу сказать, вы, если конфликтовали, здесь были чувства, да, здесь вы сможете договориться. Что будет в неопределенном будущем в вашей жизни? Здесь также у кого-то новое знакомство. Появится мужчина, который будет за вами следить, присматриваться к вам. Что будет в неопределенном будущем? Вы для него будете загадкой, тайной. Он будет о вас все узнавать. Вы для него будете являться королева жезлов, решительная, страстная, харизматичная, да? Что будет в неопределенном будущем? У вас открываются новые возможности в ближайшем будущем. Вы узнаете информацию от королевы жезлов. Будете очень много ее здесь обмозговывать. Эмоциональные качели будут присутствовать, да? Но так или иначе вы примете верное решение, предпримите решительные действия. Также это связано с королем Пентаклей, да, он будет за вами наблюдать, вы будете за ним, знаете, потом ему здесь выйдет он из-под наблюдения, да, а вас все разузнает. Здесь я хочу сказать, если мужчина в чем-то сомневался, были эмоциональные качели,
и не знал, как проявиться к вам, как подойти к вам, здесь мужчина уже наберется смелости, да, предпримет решительные действия. Если где-то, может быть, он наблюдал, давал какие-то там лайки, да, здесь уже больше и больше будет проявляться к вам. Что будет в неопределенном будущем в вашей жизни? Вас ожидает радость, успех в вашем начинании и в ваших планах. Что будет в неопределенном будущем? Что будет в неопределенном будущем? У вас будет конфликтная ситуация с королем мечей из-за денег. Еще что будет? Что будет здесь? Угу. Да, здесь будет конфликтная ситуация с королем мечей из-за денег. Также в ближайшем будущем здесь вы получите известие. Это связано с родными и близкими. Здесь вас вовлекут в конфликтную ситуацию. Это ваши родные и близкие. Угу. Здесь будет общение также с королевой мечей. Холодное, отстраненное. Это ваши родные и близкие. А что это? Дьявол. Угу. Здесь я хочу сказать, здесь будет разговор по поводу финансов, и будет разговор, то, что она хотела достигнуть поставленных целей, да, но этот мужчина как-то, знаете, то ли не помогает ей, да, то ли она все несет на себе. Будет такая ситуация, связана с вашими родными и близкими. Такой разговор будет по поводу финансов. У многих здесь еще проиграется так, если здесь... Так или иначе, я хочу сказать, даже если вы будете в неопределенном будущем королевой мечей холодной и отстраненной, вам придется здесь поговорить с вашим родным близким, что-то связано с финансами. Или он у вас попросит помощи, или вы у него. Такая ситуация тоже может проиграться. Но здесь конфликт будет все-таки так или иначе. Что будет в неопределенном будущем? Вы будете сидеть в позиции ожидания новостей. Это связано что-то с прошлым. Что будет в неопределенном будущем в вашей жизни? Вы сможете, придет какое-то очень нехорошее известие, да, которое вы ждали, возможно, ожидали что-то хорошее, но придет нет. Что будет в неопределенном будущем? Здесь вы очень сильно будете переживать за короля жезлов. Здесь вы узнаете, здесь придет вам известие по поводу короля жезлов. Очень сильно будете здесь за ним переживать. Из-за него. Что будет в неопределенном будущем? Также в ближайшем будущем у вас очень много будет беготни по инстанциям в неопределенном будущем, да? Может быть, это связано здесь с детьми. Будут сложности. Так. Что будет в неопределенном будущем? Вы будете здесь переживать из-за своих детей. Может, из-за внуков. Ну, вы здесь, я хочу сказать, очень много будете накручивать себя. Вот, возможно, да, здесь ребенок что-то сказал, да, а вы уже накрутили, да, домыслили. Но ваше, да, то, что вы домыслили, это ваши иллюзии. Вы сами себя накрутили, да. Здесь будет переживания, они будут пустые, да. Ничего такого, такого плохого здесь не произошло. Здесь, а вы, вот, знаете, человек может действительно... Или неправильно вам сказал, или это коллега младше вас, или это ваши дети, да? И здесь вы будете переживать. Что еще произойдет в вашем неопределенном будущем? Или это коллега будет очень сильное переживание, да, здесь?
Я еще говорю, если она вам что-то скажет, да, вы уже накрутите такое, да, что уму неподлежимо. И будете из-за этого переживать. Так, что еще произойдет в вашей жизни в неопределенном будущем? Ну, вы будете закрываться от примирения с ней. Что еще произойдет в вашем неопределенном будущем? Будет подвисшая ситуация. Вы будете находиться в позиции отшельничества. Что еще произойдет в ближайшем будущем неопределенном? Здесь я хочу сказать, в ближайшем будущем вас ждет успех, вы взвалите на себя какие-то обязанности, начнете что-то новое, возьмете заботу о ком-то, о чем-то, по работе очень много взвалите на себя обязанностей, достигнете поставленных целей, вы будете в позиции королевы Пентаклей, ресурсной женщины, да, и здесь я хочу сказать, здесь даже положится здесь что-то, знаете, сделать закорма. Если это связано с финансами, да, то по работе, здесь если с финансами, то вы сможете отложить иную часть на завтрашний день. Что еще здесь может произойти? Если это связано с работой, то работы здесь очень много будет, да, и здесь вас ждет похвала, вас ждет успех. Угу. Что еще вас ждет в неопределенном будущем? Также в ближайшем будущем у многих здесь будет разговор с королевой Пентакли, которая готова будет решить ваш какой-то вопрос, который тяжело дается, но на своих условиях. Здесь вы сможете договориться с какой-то королевой Пентаклей. У кого-то так, у кого-то так проиграется. Что еще ждет вас в неопределенном будущем? Здесь в ближайшем будущем, неопределенном, у вас на пороге появляется король кубков. Да, мужчина идет с любовью, мужчина праздник жизни, да. Здесь вы будете с ним, будет общение или встреча, может быть, на каком-то празднике. Мужчина сам по себе веселый, обаятельный, да, душа компании. Здесь мужчина с дороги, здесь будут перемены. К вам приедет король кубков. Душа компании идет для любви в неопределенном будущем. Что еще произойдет в вашей жизни? Здесь заканчивается у вас борьба, да, где вы постоянно боролись. Уходят здесь разочарования, все это заканчивается, слезы, переживания. И здесь идет радостная встреча, радостное общение. Здесь к вам идет позитив. Что еще будет в неопределенном будущем? Что еще будет в неопределенном будущем? Ну, вы здесь любовь. Вы с вашей стороны, знаете, вот мужчина идет позитив на позитиве. А с вашей стороны, ой, он хитрый, он меня обидит, он то, он все. Заранее накрутите себя, да, и будете вот в такой позиции. Хотя мужчина, наоборот, готов здесь, вас, знаете, вытащить из той рутинной жизни и здесь поменять вашу жизнь. Да, мужчина судьбоносный, мужчина идет вам по судьбе. Для радости жизни. Вот радостные встречи, события. Что еще произойдет? В вашей жизни произойдут перемены, о которых вы думали. Перемены на работе будут. Что еще произойдет? Здесь придет осознание, исполнение желаний. Здесь к вам придет и маг. Вы выберете правильное направление, у вас будет все получаться, вплоть до исполнения желаний. Будет так, да? Вот что ожидает. Здесь о вас многие узнают, да? Вы будете транслировать уверенность в себе, на вас могут положиться и будут видеть вас таким положительным человеком, да, которые с помощью вас могут достичь поставленных целей, вы будете давать какие-то советы.
вас будут видеть очень ценным человеком, да, и в ближайшем будущем у вас все получится, да, вы звезда и маг. Да будет так. С вами была Рида Таро. Пишите, подписывайтесь, оставляйте свои комментарии. Всем пока-пока.